Ну а юмор следующей команды прямо пропорционален ее названию, поэтому вам скажу просто, убей, бобра, Херсон. финал, значит, одна вторая. Это значит, что в два раза больше шуток, два раза больше юмора. Не верите, да? А вы проверите! Не верите, а вы проверите! Сашка, что у нас сегодня будет? Бам! Да ладно, что игры музыка поэтому песня киевская актуальная маэстро а я лошадь куплю себе буду ездить я на коне конь десятки лет живет а купит себя через год потара когда еще не было дефибрилляторов, людей спасал супер-кот. Спасибо, Суперкот! Ты вылетел у меня! Суперкот! Супер супер И сердце бьется немножко щекот. Я открою. Был каледовали. <свят> Продолжим. Представьте, психолог, который из курса психологии знает только типы темперамента. Тук -тук -тук -тук. Да, проходите, проходите. Вы в цитадели психологии. Я психолог, главный психолог. Можно сказать, лучший психолог на этом континенте. Бейжик, видите? Да. Принтер печатать можно себе позволить, напечатать психолог. Поэтому давайте, слушаю вас. В общем, понимаете, у меня такая небольшая... А, все, секундочку. Э -э, Людочка! Да, психолог. Вот видите, я психолог, даже она говорит, что я психолог. Всем подтвердят, что я психолог. Слушаю. Понимаете, у меня такая проблемка, а, все, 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 с вами понятно. Вы сангвиник? Нет. А, секунду, я боярышник уберу, а то этот прошлый мне в нос бьет. Бульбочки. Да, слушаю, да. Понимаете, у меня маленькая... Все, такая... понятно, все с вами ясно. Вы меланхолик. Нет. Холерик? Нет. А ну-то, вот, а что тут думать догадать? Вы флегматичный жираф. Какой жираф? Флегматичный жираф. Говорю, Ой, флегмат. я не хочу это слушать. Тяни карту. Запомнила? Да. Это она? Нет! Вот видишь, я не фокусник, я психолог. Команда Квен, убей бобра, Херсон! Кажись, я знаю песню, которую вы добавите сегодня вечером.